Здравствуйте! Сегодня закончили вот такие две печи. Это вот банная такая компактную заказали, банная печь. И вот такая вот печь филиппинка. Можно сказать, печь-камин для отопления мастерских, хозблоков, гаражей. Сейчас вот подключим ее к трубе и покажем, как она работает. Вот, растопили печь, краска обгорает, тяга хорошая, послушайте. Обзор тоже хороший. Вот, тепло отдает, вон собачка подошла, лежит, греется. Вот, когда мы ее делали, взяли за основу с канала с Ютуба печь Филиппинка, канал КФФК. Но мы, как всегда, изменили чуть-чуть. Принцип остался тот же, но мы поменяли ее внешний вид. Вот, сейчас она такая компактная, может помещаться в какой-нибудь уголок в гараже, не занимает много места. Сделали вот такое обзорное окошко, получился такой вот печь-камин. Ну, с одной стороны и красиво, с другой стороны практично. Видно, когда можно подкидывать, вернее, нужно подкидывать дрова. Полностью видео, как работает печка, как работает система дожига, как работает теплообменник, я сниму в другом видео. Вот, слышно, как она, какая у нее тяга. Может, свет выключить, как в темноте будет. Сейчас. Света. Вот. В темноте. Вот так вот. В общем, печь-камин. Ну и все на сегодня. Подписывайтесь на канал. Всего доброго.